Перед игрой настраиваем гитару. Строй смотрим в описании под видео. Фраза первая. Ставим барре на 4 струны на 8-м ладу. Прижимаем вторую струну на 11-м ладу мизинцем и третью струну на 10-м ладу безымянным пальцем. Играем 5-е открытое, затем 4-е, затем 3-е, затем 2-е, затем 1-е. Можно просто провести большим пальцем сверху вниз с 5-й струны. Идем дальше. Оставляем пальцы на месте. Играем искусственный флажолет на 4-й струне 15-м ладу. Затем играем искусственный флажолет на 3-й струне, 17-м ладу. После этого играем искусственный флажолет на 1-й струне, 20-м ладу. Искусственный флажолет играется следующим образом. Указательным пальцем, слегка касаясь струну над металлическим порожком, одновременно играем ее безымянным пальцем и во время того, как мы дергаем ее, указательный палец поднимаем. Первая фраза с самого начала. Вторая фраза. Играем 6-ю открытую. Затем ставим барре на 4 струны на 1-м ладу. Прижимаем 2-ю струну на 4-м ладу мизинцем. 3-ю струну на 3-м ладу безымянным пальцем. И 5-ю струну на 3-м ладу средним пальцем и проводим снизу вверх по всем струнам. Отстукиваем следующий ритм. 4 раза бьем безымянным, средним, указательным и средним. Затем бьем большим пальцем один раз. Затем снова бьем 4 раза безымянным, средним, указательным и средним. Вторая фраза с самого начала. Первая, вторая фразы вместе. Фраза третья.
Играем пятую открытую. Затем прижимаем вторую струну на четвертом ладу мизинцем и третью струну на третьем ладу безымянным пальцем. Играем вторую, третью вместе и тут же приподнимаем пальцы, касаясь струн. Затем снова прижимаем эти же струны. Снова играем третью, вторую. Не убирая давление со струн, скользим мизинцем до 11 лада, безымянным пальцем до 10 лада. Затем оставляем безымянный и мизинец на месте, прижимаем первую на седьмом, указательным пальцем играем ее, затем скользим указательным пальцем до восьмого лада по первой струне, не убирая давления. Затем играем вторую, третью. После этого играем натуральный флажолет на третьей струне 19 ладу. Затем играем на второй и первой струне одновременно натуральный флажолет. После этого немного делаем давление на гриф снизу, что получится вот такой звук. Третья фраза с самого начала. Четвертая фраза. Играем шестую открытую. Затем пятую открытую. После этого бьем по пятой струне третьим ладу безымянным пальцем. После этого играем четвертую открытую. И бьем по четвертой струне первым ладу указательным пальцем. Идем дальше. Указательный палец оставляем на месте, на четвертой струне. Первом ладу. Правой рукой бьем средним пальцем по четвертой струне, пятому ладу. Большим пальцем упираемся сюда. И скользим до восьмого лада. После этого средний палец оставляем на месте правой руки. Левой рукой бьем указательным пальцем по третьей струне седьмого ладу. Затем бьем средним пальцем левой руки по третьей струне восьмому ладу. Затем поднимаем средний палец, снова бьем указательным пальцем по третьей струне седьмого ладу. И скользим до третьего лада по третьей струне. Указательным пальцем. Четвертая фраза с самого начала.
третья и четвертая фраза вместе. На сегодня все. Увидимся в следующих видео.